Гусеничный трактор движется с максимальной скоростью 18 км в час. Определить проекции векторов скоростей верхней и нижней части гусениц на оси X и X1. Ось X связана с Землей, ось X1 с трактором. Обе оси направлены в направлении движения трактора. В задаче указана скорость трактора 18 км в час. Нужно определить проекции верхней и нижней части гусениц на соответствующие оси. Ось, которая связана с трактором, другая связана с Землей. Давайте сначала переведем эти скорости километры в час в системные единицы. Это километры в час вспомогательные, системные в метры за секунду. V будет равно 18 км в час. Равно 18. Вместо километров подставляем его значение километра. Это 1000 метров. Делится на 3600 секунд, часы. Нули мы можем сократить. Здесь 36 и 18 тоже можно сократить. Здесь будет двоечка. Так получаем 10 разделить на 2, 5 метров в секунду. 17 км в час все равно, что 5 метров в секунду. Перед тем, как будем рассматривать эту задачу, есть смысл посмотреть вот такую задачу 001, 041. И там подробно рассказано взаимодействие скоростей в различных инерционных системах. Для этого сначала рассмотрим систему, которая связана с трактором. В этой системе, естественно, трактор будет, его основа, то есть корпус и так далее, он будет неподвижен. Я это дело более подробно нарисую. Вот это его гусеницы, вот это колеса, которые находятся внутри гусениц. Если рассматривать вот эти верхние точки колес, верхнюю часть и нижнюю часть, она, естественно, связана с гусеницей. То есть точка эта колеса, вращающегося, равна и скорости в этом месте скорости гусениц. Если мы их определим в этой системе как скорость, пусть это будет U1, вот эта скорость, в этом месте эта скорость будет U2, только обратите внимание, что она направлена в противоположную сторону. Поскольку трактор движется со скоростью 5 метров в секунду, можно сказать о том, что эти колеса тоже будут крутиться, вот эти значения будут равны 5 метров в секунду. И можем сказать о том, что в каждой точке гусениц скорость по модулю будет равна тоже 5 метров в секунду, потому что они же связаны. Если мы посмотрим вот эту скорость, например, вот обозначим ее U3, а вот эту скорость обозначим U4, то они все будут по модулю одинаковые, потому что они связаны одной гусеницей. То есть можем сказать о том, что U1 по модулю равна U2 по модулю, равно U3 по модулю, равно U4 по модулю. Чем они отличаются? Они отличаются направлением. То есть мы сейчас рассмотрели систему отсчета, в которой трактор, вот эти части, неподвижны, крутятся только колеса. Система отсчета связана с трактором, тоже, скажем, X1. Поэтому что можно сказать о проекциях вот этих скоростей на ось X1? Скорость, которая в верхней части гусеницы будет направлена в положительную сторону, скажем, U1, и проекция равна плюс 5 метров в секунду. U2 направлена в противоположную сторону, и она равна, по модулю они одинаковые, но она будет равна минус 5 метров в секунду. Эти, естественно, вот эти точки, которые я их обозначил как дополнительные, задача не рассматривается, но можно точно сказать, что U3 в данном случае будет равна нулю, вот эта проекция, и вот эта U4 тоже будет равна нулю. Они будут проектированы на ось X1 с таким значением. Теперь, что касается всей этой системы, если мы будем рассматривать систему трактора, который движется в другой системе, где трактор сам движется, будем это определять другим чернилом. Вот это будет ось X просто. Это X1, это ось X. И определим трактор. Его значениями одно колесо нарисую, будет достаточно. Это у нас система отсчета X1. Это X. В системе X1 скорость вот эта, которую мы сказали, это будет U1. Она направлена в эту сторону. Скорость U2 будет направлена в противоположную сторону. Вот это U2. Для дополнительной информации у нас будет здесь U3. И, естественно, здесь будет U4. Знаем о том, что эта вся система движется вместе с трактором со скоростью 5 метров в секунду. Обозначим это все. Его движение 5 метров в секунду. То есть по отношению к этому наблюдателю, который здесь стоит, тут мы смотрели наблюдатель, который находится вот в этом месте. В этом месте для наблюдателя, который видит подвешенный трактор, не движется, а крутятся только колеса соответствующей скоростью, для него будут видны скорости именно в таком плане. Теперь этот наблюдатель, который здесь стоит. В данном случае, если эта система движется по отношению к этому наблюдателю со скоростью 5 метров в секунду, скорость, скажем, обозначим ее как через V, результирующее значение для U1 будет чему равно? Смотрите, скорости направлены в одну и ту же самую сторону. Можем написать о том, что R1 равна U1 по модулю плюс V. То есть в данном случае U1 по модулю мы знаем о том, что 5 метров в секунду, добавив еще плюс V, мы получаем оба этих направления одинаковые. Мы получаем, что 5 метров в секунду
плюс 5 метров в секунду, мы получаем сколько? 10 метров в секунду. Верхняя часть гусеницы по отношению к этому наблюдателю будет двигаться со скоростью 5 метров в секунду. По отношению к дороге, можно сказать, что наблюдатель, что дорога, по отношению к оси X, верхняя часть гусеницы будет двигаться со скоростью 5 метров в секунду. Давайте посмотрим, с какой скоростью будет двигаться по отношению к этому наблюдателю нижняя часть, то есть R2, напишем это так. Нижняя часть U2 по модулю, прибавить V по модулю будет равно чему? Смотрите, U2 направлено в противоположную сторону. Значит, мы должны написать минус 5 метров за секунду. И плюс 5 метров за секунду. Что мы получаем? Мы получаем 0. По отношению к этому наблюдателю, как же и по отношению к дороге, нижняя часть гусеницы имеет скорость равную нулю. Но это объясняется даже другим еще методом. Проще объяснить, потому что нижняя часть гусеницы не является сцепленной с землей, и она не скользит по ней, она не трет ее, она просто сцепляется хорошо. Поэтому нижняя часть гусеницы будет равна, если бы она не была равна нулю, трактор бы буксовал. А так он идет без проблем. Верхняя часть гусеницы, как мы определили, нам нашей системе показали о том, что она имеет двойную скорость, а нижняя часть гусеницы по отношению к этой системе координат и к этому, естественно, наблюдателю имеет значение 0. Ну хорошо, давайте тогда посмотрим, какой же скоростью он видит вот эту скорость, например, R3 в качестве дополнительного, можем сказать. По идее, задачу мы с вами посмотрели. Дело в том, что в системе координат x1 U верхняя часть равна U1 равно 5 метров в секунду с плюсом, а у нижняя часть равно U2 равно минус 5 метров в секунду. Теперь, что касается системы отсчета с x. X. Верхняя часть гусеницы U1. Этот наблюдатель видит вот эту точку со скоростью 10 метров в секунду. У верхней будем. Вернее, если мы будем говорить R верхняя, вот так вот. R1 это равно R верхняя, равно 10 метров в секунду, а R2 это R нижнее равно нулю. То есть на саму задачу мы ответ получили, что в системе координат отсчета, связанной с трактором, когда трактор поднят вверх неподвижен, а гусеницы, так сказать, только крутятся, движутся с этой скоростью, значит верхняя и нижняя части имеют по модулю одинаковые значения, только разные по направлению. А теперь посмотрите, как у нас получится, например, рассмотреть, с какой же скоростью по отношению к этому наблюдателю двигается точка U3. Давайте напишем R3 равно модуль вектор U3 плюс V. И давайте посмотрим, как же это будет выглядеть отдельно. Вот у нас идет V, вот у нас идет U3, вот так. А вот у нас идет скорость V. Для того, чтобы их сложить, нужно что сложить? Вот так сложить. Перенести сюда, это у нас U3, это скорость V. И вот результирующее значение вот где будет идти. Вот это будет R3. Наблюдатель, который находится на оси отсчета X, будет видеть вот эту точку, которая движется вот в таком направлении, вот с такой скоростью. Ну, легко можно найти, потому что это прямоугольный треугольник. Скорости у них, естественно, одинаковые по модулю, это и это. Поэтому можно сказать о том, что чему будет равно R3. То же самое можно сказать, с какой скоростью будет двигаться вот эта точка R4. Смотрите, R4 тоже мы делаем как? Складываем модули системы и, естественно, самой точки. Мы получаем U4 вектор прибавить V. Как это будет выглядеть? U4 направлено вот вверх, так, вот начало, вот конец. И складываем V, а V направлено вот таким образом. Вот результирующая R4. Наблюдатель, который будет стоять здесь, эту точку будет видеть с такой скоростью. Ее можно посчитать, модуль скорости можно посчитать. И явно видно о том, что, смотрите, здесь имеет значение 0, постепенно эта скорость увеличивается. Она будет увеличиться до значения 2, двух скоростей. Нижние поверхности гусениц будут иметь значение по отношению к системе 0, 0, x 0. А потом, чем больше будет подниматься вверх, тем скорость по модулю будет увеличиваться. Уже в верхней части скорость по модулю будет равна двойной скорости трактора. Естественно, здесь она будет уменьшаться до нуля и так далее. Вот такой процесс. Это мы не вычисляем, я просто показал, каким образом будут выглядеть скорости гусениц этого трактора по отношению к этому наблюдателю, по отношению к оси, связанной с Землей.